Вітаю усіх, хто молодий душею і хто не дає занепадати духом іншим. Не дарма кажуть: Вік живи, вік учись. У Запоріжжі є університет, де навчатися можуть навіть 90-літні люди. Наша творча група побувала там, у захваті від студентів. Ці допитливі студентки і не думали, що на схилі літ знову сядуть за парти. Проте навчальні аудиторії, лекційні зали не для них. Їхня творча майстерня приміщення відділень соціально-побутової адаптації міського територіального центру соціального обслуговування. Саме тут, три роки тому, було впроваджено інноваційну модель соціально-педагогічної послуги університет третього віку. Такі незвичні освітні заклади є майже в кожному районі міста. Майже 300 громадян похилого віку включились у навчальний процес. Да, и привез я вам то, что обещал. Вот, привез станок для бисероплетения. Так, бумагу для квилинга. Ленточек атласных. Возьми, младшенькая. Когда уже человек идет на пенсию, вы понимаете, первое впечатление, как хорошо, что ты уже на пенсии. А потом наступает какая-то ну, неудовлетворенность, потому что вроде как и нечего делать. И когда я уже пошла на пенсию, у меня была мысль, вот если бы создали такие клубы, где можно было бы общаться с коллегами, с друзьями, где можно было бы чай попить, и вдруг... Я узнаю, что такой клуб существует в Запорожье. Я сразу же, сразу же пришла в этот клуб, меня моя очень хорошая приятельница при привела сюда. Мне настолько тут понравилось, вы знаете, я почувствовала себя опять в форме. Я поняла, что я могу идти в клуб, опять следить за собой. Тут интересное общение. У нас еще люди очень музыкальные, очень талантливые, любят петь, любят танцевать. И все это тут разрешается. Люди, которые никогда в жизни не выступали, они не учили ролей, они не знают стихов. Они тут не только учат роли, они все замечания воспринимают, они наряды себе шьют, костюмы. Вы знаете, это просто праздник. Самое главное, я считаю, это то, что во мне именно произошло, потому что я вообще так человек закрытый, немножко замкнутый, меня надо раскрутить. А вот благодаря этому университету и этому клубу в основном я, конечно, раскрепостилась. Як ти себе відчуваю увірення? Я зрозуміла, що не треба нічого боятися, треба все пробувати. Це в житті допомагає. Головним завданням діяльності університету є адаптація пенсіонерів до сучасних умов життя, нові знання, як ковток свіжого повітря, формування принципів здорового способу життя, набуття навичок самодопомоги. розвиток творчих здібностей. Своїм досвідом діляться волонтери, котрі є фахівцями медичних, соціальних, освітніх закладів, громадських організацій. Колись у нас було був просто гурток у руки. Ми ліпили листівки один одному у вітальні, квітки ліпили. І коли в 2012 році був доведений наказ про відкриття університетів третього віку, то для нас не було проблемою, над чим ми будемо працювати. На сьогодні студенти з успіхом оволоділи премудростями декупажу, квілінгу та інших сучасних технік. А ще вони чудово виконують театральні ролі, співають, танцюють. І роки не на Заряджаємося такою енергією, що ну, это наша, наш дом второй. Мы выступаем обязательно перед своими, потом мы в орбите выступаем, и в библиотеку мы ходили, и со спектаклями. Вот. И, ну, куда нас просят, мы с удовольствием идем и приносим людям радость. Есть на белом свете племя, рука почитаемая всеми, Как порода вещих птиц, Вышивает шьет да вяжу, Словно волшебство творя, Много нам чудес покажу, Тайну чуда сохранят, Вышивает шьет и да Словно волшебство творят чудес покажу, тайну чуда сохранят, остаются за иголкой разноцветные стежки, словно льются в тихомолку из души на лист стежки, не вроде. До да наивности простых чудо происходит сотворение красоты незатейливые вроде до да наивности А чудо происходит сотворение красоты я нашла здесь себя и нашла мало того что декоративно-прикладное искусство, которое меня очень увлекло, но еще и актерское мастерство, которое было мечтой моей жизни, и она воплотилась. Вот говорят, мечтайте, и ваши мечты будут исполняться. Это независимо от того, сколько тебе лет, даже и в 90 лет мечты исполняются. В этот день заряжаюсь на всю неделю. А теперь еще предложили студентом быть, понимаете? Но ну, я хочу студентом очень просто быть, желательно всех убедить, что ты учила и умна, одаренная, одаренности полна. Так что я решила учиться дальше продолжать. Вот это вот я первый раз в жизни, конечно, вот это вот лепила и с таким удовольствием. Я пройду сюда, я отдыхаю. Я отдыхаю и учусь от этого, стараюсь, и не получается. Всегда покажут, расскажут. И я очень благодарна, особенно Оксане Владимировне и всем нашим отработникам, и Светлане Анатольевне, и медработникам. Всегда уделяли внимание, всегда. На початку нового навчального року, як належить, студентам вручили студентські квитки. І тепер, на четвертому році навчання, вони будуть вивчати психологію третього тисячоліття, історію мистецтву, флористику та садівництво, а будуть удосконалюватися в літературно-музичній майстерності. Городская власть взяла на себя оплату и финансирование всех отделений. Самое главное, что есть понимание среди депутатского корпуса о том, что это сегодня нужно городу. И общаясь с студентами этого университета, понятно, что видим о том, что мы сделали правильное, приняли правильное решение и создали такие университеты. В дальнейшем мы будем развивать. Эти формы работы с людьми, которые сегодня требуют от, прежде всего, социальных работников, от всех нас внимания и заботы. Поднимает настроение у актеров и актрис. Ты пришел в театр, где все. 夜路上。 Отшумело за кулисьем. Наконец театр затих, Но волшебника-артиста Не бывает выходных. Настоящим сделать может Бутаковские мечты. Не грусти, ты можешь тоже, Потому что зритель ты. Оптимизм, вера в свои силы, поддержка и понимание ближних, І є тим джерелом, котре живе цих посивілих але бадьорих людей. У цьому й секрет їхнього довголіття та звичайного людського щастя. Приєднуйтесь і ви. Як бачите. Вчитися ніколи не пізно. Тож відкладайте всі свої домашні справи і до творчих наук. Успіхів вам! А про ваші досягнення завжди готові розповісти. На все добре, до побачення!